Здравствуйте, уважаемые господа. Сейчас 11 часов дня. Температура за бортом минус 17 градусов. Сегодняшняя наша задача комфортно выжить в неблагоприятных условиях на природе. При таких экстремальных погодных условиях обязательно надо нанести крем на лицо от обморожения. Вот такой. Он покрывает тонкой пленкой кожу лица и препятствует воздействию неблагоприятного холода. Пошли сейчас в лес. Еще есть следы от автомобилей грузовых. Но скоро будет настоящая глушь с животными. И подойдем мы к месту нашей запланированной стоянки. Обратите внимание, что здесь есть следы животных. Но так как немножечко подтаяло, или непонятно, что это за животное. Но судя какие-то то ли кабаны, скорее всего. А вот тропки идут лесные. Ну, надеюсь, вечером мы их увидим и попытаемся зафиксировать. Это наш шалаш, который мы готовили еще в ноябре месяце, ночевали здесь до 3 человек. Он вполне сохранился, но под снегом, под тяжестью снега он опустился, и тут, походу, если немножко его расширить, на одного человека ночевка вполне найдется. Нашли место для лагеря. Находится в низине. Здесь ветра нету ни с какой стороны. Много дров, обратите внимание, здесь. Можно сделать финскую свечу. Он пень стоит. И расположить здесь палатки, и здесь делать костер. Сейчас мы расчищаем место для костра. Убираем с помощью лопаты снег. Лопату с собой брать в поход надо обязательно. Это цепная пила для охотников, туристов и рыболов. Она незаменима в походе. Мало весит, а пилит очень хорошо. Итак, день добрый. Готовим нодью, чтобы греться ночью. Единственный костер, который зимой помогает выжить, согреться. Принцип простой. Берутся 2-метровые, 1,5-метровые бревна диаметром сантиметров 30-40. Складываются определенным образом. Жар дают неимоверный. Градусов под 10 тепла будет. Отпилили 2-метровые поленья. Будем сейчас их складывать. 5 штук вполне будет достаточно.
Спустились по обрыву к реке Ислач. Лед достаточно крепкий, вы видите, если он белого цвета, следа по нему ходить можно. Здесь тоже лед достаточно толстый, видите, есть пузырьки еще замерзшие. Река начинается там. Мы хотим для чая и приготовления брать воду из реки. Сейчас она чистая, но достаточно опасно подходить именно к этой проталине. Попробуем подойти вот с той стороны, где растет дерево, и держать за дерево, набрать воды. Будьте осторожны, когда вы находитесь на льду. Лед бывает достаточно тонкий, он просвечивается, и толстый лед. Он белого цвета из-за того, что в нем пузырьки воздуха находятся. Или вы можете определить лед, на котором вы можете стоять, по глубоким трещинам. Хорошее желание. То есть, ну, все предположения о зимнем походе, как о какой-то страшной, катастрофической вообще вещи, в мороз, там ветер, вот это все лед. Это все фигня, когда можно вот разжечь такую вот прекрасную батарею огромную. То есть желтую кнопку. Нет. Сейчас на улице минус 17. Одежда, в которой мы раскладывали костер, собирали палатки и ходили пешком, она уже все промокла, спотела, и от этого становится холодно. Поэтому мы сейчас переодеваемся в более теплую одежду. Это такие вот армейские ватные штаны 60-70-х годов, советские. И форма советского офицера полевая 60-х годов. Это бушлат. Вот, в нем есть 3 слоя, которые защищают от холода. Смотрите здесь, какое количество следов. Это настоящая звериная тропа. Здесь видны следы и зайцев, кабаны и, скорее всего, дикие собаки, которые возле деревни водятся. Вот, целая тропа. Налево надо. Куда мы вообще присутствуешь налево? Куда мы хотим идти вообще? Мы почти пришли к реке, мы вышли и запланировали посмотреть на то, что сейчас происходит действительно в реальности, в мире. Прямо сейчас будет? Уже, да. Не получается, на самом деле. Любой